Всем здравствуйте, всем доброго вечера, доброго времени суток. В общем, ребят, приболел я. Опять у меня спина стрельнула вчера вечером, короче. Сегодня утром сходил в аптеку, купил уколы, называется Мовалис. Мовалис. 5 уколов стоит, ну, примерно штукарь там. Где 800, где 900, где 1000. Фу, и вот вышел на улицу прогуляться, вроде чуть-чуть спину отпустила. На машине сегодня я вообще не ездил. С утра только вот с Марселем ездил на занятия. Весь день дома пролежал. И, в общем, хочу вам завести сейчас машину и показать, у меня какой-то новый стук появился. Но это не стук двигателя. Это, представляете, на машине что лежала? Косточка какая-то на капоте. Ужас какой-то. Это, я так понимаю, стук сцепления, наверное, диска. Он как бы чуть-чуть раньше был, а сейчас на холостых, когда машина стоит, иногда он, звук этот появляется. Сейчас на автозапуске заведу, вам покажу, какой звук. Или нет, на автозапуске не буду заводить. Я сейчас открою сразу вам капот, сниму крышку. Вот, сниму крышку сразу. И чтобы заведу, и сразу вам не заведу, а запущу. А то вы достали там уже в комментариях писать мне. Не заводят, а запускают. Какая нафиг разница, блин, как говоришь. Че, все такие грамотные, что ли? Так, крышку снял. Посмотрим, сколько масла сразу. Так, масло. Ну, где-то на серединочке масло получается. Но я подливал уже, ребята, подливал литрушку. Уже, потому что она у меня до минимума падала. Ну, проехала где-то 1009 на этом масле. Но я постоянно кручу движок. Я его постоянно кручу. Так, ну что, запускаем? Ага, вот я запустил ее. Сейчас послушаем все вместе. Так, ну это компенсаторы шумят. Сейчас. Ну вот они перестали шуметь. А вот это, я так понимаю, поршня, да? Вот сейчас они тоже со временем перестанут шуметь. И появится другой стук еще. Снег чуть не упал. Так, ну вот поршня тоже перестали шуметь. В принципе, этот двигатель очень ровно работает. Вот, кстати, когда я поменял свечи, движок реально начал ровнее работать. Скорее всего, из-за зазоров. То, что я сделал зазор поменьше. А, еще некоторые спрашивают, какое масло у меня. Масло у меня Shell. Вот. Сейчас покажу, чтобы не болтали. 5 на 30 менял на 67 тысячах почти. Вот, Shell A8 5 на 30. Все там умники, кто там умничали. Теперь вы знаете, какое масло у меня. Понятно, что я, может, ошибся, неправильно сказал, но начали сразу умничать там. Типа, к барбершопу сходи там, что-то, дубленку свою там, что-то, так и не понял, комментарии эти. Борзые там какие-то пишут мне. Не нравится моя борода, вообще не нравится, что я снимаю, не смотри. Отписывайся и не смотри. А то постоянно смотришь, комментируешь, блин, и все недоволен. Ну вот, движок вообще перестал шуметь. Вообще никакого шума нету. Двигатель работает ровно. Вообще ровненько. Вот сейчас даже бумажечку вот эту положу. Посмотрите, как ее шатает, не шатает. Ну вот, видите?
Она даже не качается. Бумажечка эта. Вот она лежит ровненько, видите. Движок вообще идеально работает в этом плане. Но вот пока шума нету. Сейчас я съезжу по работе. Ну, как по работе. Съезжу один автомат проверю, кофейный. И туда, когда приеду, крышку не буду одевать уже. Туда, когда приеду, заведу еще раз. Запущу еще раз. Если будет стук, вам его дам послушать. В общем, вот так вот, ребята. Вроде спину отпустило чуть-чуть. Решил на улицу выйти. Дома сижу. Вообще не могу дома сидеть. Дуреть начинаю, короче. Так. Вот такой расход у меня. Кстати, я хочу видос заснять, ребят. Напишите в комментариях, кому интересно. Хочу прям обнулить с утра. Заправиться 5-м бензином. И прям вот пенсионерскую езду поездить весь день. Попенсионерить. Посмотреть, какой будет расход. Кому интересно, пишите в комментариях. Кому интересно будет, обязательно засниму. Ну, если будут вообще интересующие люди этого. Ну ладно, в общем, сейчас доеду до стройпорта, до автомата, и там включусь. Покажу вам, как движок, дам послушать, как движок работает. Так, ребят, ну вот я приехал. Температура около, наверное, 80 градусов. Сейчас открою капот. Вон, а машинка гоняет, смотрите. Вот он, мой порт, где у меня стоит автомат. Один из моих автоматов. Тут их два, кстати, стоит. Один на 2-м этаже, один на 1-м. Кто любит вкусное кофе, круглосуточно. Вот, кто любит кофе круглосуточно, можете сюда приехать и попить. Ну вот я сейчас не слышу стука, но этот стук, он есть, ребята. О, что-то у меня клапанная крышка такая вся в масле. Ничего себе. Я даже не знал. Во, но оно такое потеет, как бы, оно не бежит. Надо будет днем посмотреть повнимательней. Ну вот он вдалеке как бы есть стук. Слышите, наверное, сейчас вот в салон сяду, может в салоне будет сильнее слышно. Вот сцепление выжимаю, стук проходит. Сцепление отпускаю. Стук начинается опять. Но его плохо слышно. Вот сейчас выжимаю сцепление. Его нету. Отпускаю. Ну, слышите, наверное, да? Нажимаю, его нету опять. Отпускаю, он опять появился. В общем, посмотрела на ютубе ролики, что это может быть. И это, в общем, шумит диск сцепления. Короче, там на диске сцепления идет подшипник посередине. Во, сейчас вообще слышно, слушайте. Слышите звук? Вот сейчас сцепление отпущу, нажму. Оп, прошел. Отпустил. О, включил подогрев заднего стекла и боковых зеркал, и он появился, нагрузка пошла на движок. Вот слышите? Сейчас вот смотрите, вот рычаг переключения чуть-чуть в сторону, в натяжку дам, и пройдет звук. Оп, видите, прошел. Слышите?
опять появился. Вот выжимаешь сцепление, проходит, и когда рычаг, нагрузку на рычаг даешь, например, типа первую включаешь или типа вторую, и звук проходит. Вот опять слышите? Сейчас рычаг сцепления, это переключение, это давление дам на него, и пройдет звук. Видите, звук прошел. Отпускай, опять появился. Ну, в общем, вот такая тема. Но мне сказали то, что на ходовые характеристики никак это не влияет. В общем, ничего страшного, ничего страшного. Просто вот этот дискомфортный такой звук, вот этот неприятный, как будто что-то гремит, отваливается, как будто. Вот сейчас вот отключу подогрев. Движок расслабится, как бы. И звук ушел, почти до конца ушел. Но он есть вдалеке, но не так сильно уже шумит. В общем, вот такая тема, ребята. Вот. Сейчас пойду до стройпорта. Мой порт. Зайду, покажу вам, какой у меня автомат кофейный. В общем, кому интересно, можете приезжать. Мой порт, он работает круглосуточно, где магазин Лента. Там, как заходишь, с правой стороны от эскалатора стоит автомат кофейный. Джоффи Мар называется, 540-й. Там около 20 видов напитков там. Всякие шоколадки, капучино, мока всякие. Черный кофе там, в общем, кисель, молочный коктейль там. Двойной эспрессо всякое. В общем, можете приезжать пить. Очень вкусно. Цены еще 15-го года у меня стоят. Но я поднимать скоро будут цены. Уже везде по 40, по 45 рублей капучино. У меня все еще 35. Ну, в общем, ладно. Вот такое видео было для вас заснято, ребят. В комментариях пишите, у кого такой звук есть, кто как его лечил, у кого-то, может, влиял на ходовые какие-то качества вот этот звук. Напишите, пожалуйста. Я вот думаю, менять, не менять сцепление, как бы, вроде езжу нормально. Чисто из-за этого звука, как бы, менять сцепление, это лишние 5000 отдавать, как бы, не хочется что-то, как бы. Ну, в общем, вот так. Вот такое видео было. Всем всего хорошего. Всем до свидания. С Богом. Ну, в общем, вот я зашел в Ленту, в мой порт. Вот это вот эскалатор, короче, на второй этаж. А вот с этой стороны у меня стоит автомат. Если что, ребята, кто живет в Ижевске, вот он так выглядит. В общем, вот. Вот самый вкусный напиток — это капучино, который я пью. В общем, вот такие цены. Кому интересно, заезжайте, пейте. Всем всего хорошего. До свидания.